у вас не проходит кашель более 2 недель или месяца, или у знакомых не проходит кашель. Часто встречается такое? Да? Если да, то нужно проверить все-таки легкие, сделать компьютерную томографию. Почему такое происходит? Сейчас инфекция очень стала коварной, переходит через верхние дыхательные пути. Не только крупнокалиберные бронхи, трахею воспаляют они воспаляют еще мелкие бронхи. И там очень выделяется много секреции и закупориваются бронхи. Воздух не поступает, организм хочет его выгнать через кашель. Из-за этого у вас постоянный кашель и вечером, и утром. Раньше диагноз бронхиолит был чисто детским диагнозом. Сейчас многие взрослые, у них также воспаляются мелкие бронхиолы. Так что не пропустите. А после бронхиолита идет всегда пневмония. Вот. Кашель – это нехорошо, если оно больше 2 недель. Может быть, это и туберкулез. Не профукайте свое здоровье.